Ну что, друзья, прошло уже лет 5, наверное, с первого ролика, который я вот снимал про этот камин, где я тут его не на штукатуренных стенах еще ползал, делал сам. В общем, прошло много времени, задалось много вопросов. Хотелось бы их сейчас озвучить, рассказать про плюсы, про минусы этих каминов. Что у меня получилось, что может получиться у вас и даже лучше. Поехали. Ну и, значит, наверное, первый такой вопрос был бы. Это зачем его утеплять вообще, этот камин? Ну, то есть он утеплен изнутри, и вот это вот весь корпус изнутри, он тоже утеплен. Ну, дескать, нужно же получать тепло от камина, а утеплять его какой-то смысл. Вот, это каминофен, так называемый, у него есть чугунная топка и короб, вентиляционный короб, где забирается воздух снизу, вот отсюда, где лежат дрова, и выдается горячий сверху. Вот из этих двух вент-выходов. Они уже со временем даже немножко пожелтели, если сравнивать вот с верхними выходами. Вот. Такого типа камины, они предусматривают нагрев воздуха от теплоты топки. Топка сильно раскаляется и тем самым, нагревая воздух, заставляет его таким вот образом циркулировать по помещению. Он не накопительный, он не накапливает тепло, поэтому утепляется изнутри для того, чтобы не потрескалась отделка. Вот отделка, видно, что ей уже, ну, вот этой конкретной отделке года 3, ничего не потрескалось из-за того, что температурных воздействий снаружи нету. То есть оно как есть, так оно и сохранилось. Камин же выполнен из газобетона, не из кирпича. Вот эти вот все конструктивные, декоративные элементы, это уже наклеены потом. То есть они наклеены на газобетон, а газобетон, в свою очередь, утеплен снутри от топки, для того, чтобы не перегревалась вот эта вся конструкция. Почему газобетон, а не кирпич? Потому что кирпич накапливает тепло, а мне в моем доме, конкретно в моем случае, накопление тепла, оно даже вредно. Потому что дом отапливается только теплыми полами, исключительно теплыми полами, нету радиаторов под батареей нигде. И стоят термостаты. Термостаты стоят вот в каждой комнате, вот такого типа термостат. Он контролирует температуру пола, то есть отапливает помещение, контролируя воздух. И как только у нас воздух нагревается от камина, термостат выключает полы, чтобы не перегревать это помещение. И тем самым мы имеем два вида отопления. Это инертное, как теплые полы, и воздушное, это вот как камин воздушно-резервное. Топим мы его сейчас очень редко, там вот под Новый год, либо под настроение, там 3-4 раза в год. До этого топили, ну, до того, как запустилось отопление в доме, топили практически каждые выходные, как только приезжали сюда. Ну и вот за это все время ничего с ним, собственно, и не произошло. Самый частый вопрос был связан с этим трубопроводом, который вот здесь вот идет в полу, вот такой вот, ну, через диван туда, и с той стороны у нас идет забор воздуха. Топка, кстати, Кавмет В14 Портос называется, и есть подача воздуха снаружи. Так вот, подача воздуха снаружи, она идет, и вот здесь вот есть такая регулировка, плюс-минус, тут не видно, наверное. В общем, подача воздуха идет на стекло, спереди дует. И сзади, вот регулировка, вот этой регулировкой, сзади на стенку, сейчас открою, сзади на стенку мы можем подавать через отверстие, там можем подавать воздух, уже холодный с улицы, то есть не с помещения забирает, а с улицы. Камин как есть, мы его эксплуатируем, ну вот как бы грязь, конечно, от него в дом летит, это безусловно есть такое дело. И если вот отделать белым каким-то цветом, естественно, это мы не сразу поняли, если на улице сильно шквалистый ветер, то дым может пойти в помещение. И вот когда он выходил, он здесь у нас испортил немного отделку. Но это ничего, это все отмывается, просто руки не доходят пока что. Так вот, к чему я это? Длинная труба нужна для того, чтобы... Вот у меня еще стоит здесь вот задвижка такая силиконовая, которая полностью закрывает вот этот трубопровод. Закрывает она вот здесь, и получается, что у нас вот эта вся труба на 4 метра она в ней остается и стоит воздух. И холодный воздух с улицы, когда вот начинает проникать сюда, если нету конвекции никакой, то холод и останавливается здесь где-то в полу. То есть он не промораживает вот топку саму. Если бы говорят, что можно было бы сделать вот напрямую, вот через стенку туда, собственно, и сделать забор воздуха, тогда в том случае воздуху очень,
мороза очень близко сюда прийти и проморозить топку. Было бы холод от нее. Сейчас на улице -4, топка, ну, до комнатной температуры, ничего, никакого холода от нее нету. Ну, благо здесь еще теплый пол подходит прям к самой топке. Отделка у нас получается вот этот короб из гипсокартона. С внутренней стороны он обклеен минватой 3 сантиметра. Это специальный камин Бац, называется Роквелл, по-моему, да. Камин Бац, изнутри она приклеена. Опять же, чтобы не перегревалась отделка. А снаружи это какая-то крошка гранитная. Я не помню, как уже называется этот материал такой. В общем, крошечка такая приклеивается и все. Вот, можно залезть в трубу, кстати, сейчас посмотреть, не в трубу, а в короб, посмотреть, что там внутри. Так, трубу вот эту я покрасил, чтобы она через решетки не была видна. Это, ну, она нержавейка тут, но через решетки она видна. И вот, собственно, многие писали, что отслоится все, то есть фольга отслаивается от утеплителя, но ничего подобного не произошло. Единственное, что, конечно, пыли тут много скапливается и строителям, потому что топили во время стройки. Пыли скапливается много, но она уже вся поприлипала, то есть как бы так сильно не видно, чтобы выходила из камина пыль, когда камин топится. Вот еще пару кадров, да, как там сделаны воздуховоды. Да, и здесь еще, смотрите, момент какой. Вот это здесь вот стоит перегородка, это декомпрессионная камера называется, которая отсекает вот этот вот кусок пространства, чтобы не перегревался. То есть вот здесь вот у нас упирается горячий воздух и выходит сюда. А там еще одна камера и уже утепленная труба. Вот труба вот здесь вот переходит из однослойной в двухслойную, трехслойную даже получается, с утеплителем внутри. И здесь она уже температура поменьше, и все равно она должна вентилироваться. Вот вход, вот выход. И он поэтому на разной высоте. Здесь вход, здесь выход, они на разной высоте. Что это решетка, что та. Дальше у нас идет проходной элемент, тоже специальная проходка. И эти листы из негорючего минерита, что ли, ну, как-то так называется этот стекломагнезит. Ну, в принципе, наверное, одно и то же. Далее тут у меня деревянное перекрытие. Деревянное перекрытие я изолировал уже газобетоном. То есть вот этот вот кусочек, который притык, к балкам присоединяется вот эта проходка, он изолирован газобетонными блоками, такими как, собственно, стеновыми. Они плохо проводят тепло, поэтому если что-то вдруг, чтобы не загорелось. Отделка плиткой, я уже говорил, да, плитка наклеена прямо на газобетон с запилом под 45 градусов, все вот эти швы, стыки. Это уже не я делал, это уже делал плиточник. Ну, есть тут небольшие моменты в отделке плиткой, что, кстати, здесь нормально все, то есть, а вот если что-то упадет, будет скольчик. Вот у нас упала лампа, и как бы образовался на углу скол. Ну и плюс для детей очень травмоопасны вот эти острые углы такие. Хотя вот смотрится, как будто это на самом деле дерево. Вот у меня рядом дерево натуральное, это дубовые планочки такие с подсветкой, вот, а это из плитки. Прям один в один, когда стоит, прям не отличить. Многие спрашивали, почему именно в углу расположился камин, а не посередине, как это принято в старых там избах, там печка должна стоять посередине. Ровно потому, что это не основной источник тепла в доме, а, скажем, даже резервный, и только для красоты он топится. Тепла от него мы стараемся не получать, чтобы не разбалансировать дом по теплу, чтобы термостаты всегда работали, всегда подогревали пол. Вот, а посередине он по проекту вообще должен был стоять вот здесь, а телевизионная зона справа. И это было бы неудобно пользоваться телевизором, и камин был бы посередине, как бельмо такое на глазу. Вот, поэтому мы решили его все-таки поставить в углу. Он тут более красивый, раскрывается, во всю комнату. И телевизионная зона, она тоже, получается, видно со всех точек. Вот с кухни, пожалуйста, видно с дивана. Тоже, пожалуйста, очень хорошо видно и камин, и телевизор, и одновременно можно это все дело смотреть. Я одновременно читаю комментарии и записываю это видео. Еще раз вопрос по трубе. Утеплять ее нужно,
уклон делать не обязательно. То есть она у меня идет вот сразу вот прям под теплым полом. Утеплять ее нужно. Уклон делать не обязательно. Конденсат там не скапливается. Я сейчас пойду на улицу, даже специально покажу, как она у меня на улице выходит. Так, ну вот выход мой забора воздуха. Оп. Так. Тут видно по пыли, что вода здесь даже не стояла никогда. Я не могу включить сейчас, наверное, а может и могу, подсветку, но видно, что воды здесь никогда не было. Есть только пыль, которая забирается вместе с воздухом. Вот. Но он так низко стоит. Вот это, конечно, многие тоже писали, что завалит снегом, но поскольку камин топится редко, мне, выходя за дровами, никакого, нету труда откинуть, подойти здесь ногой снег, чтобы он не забирался, то есть чтобы был приток воздуха. Даже если притока воздуха не будет, воздух будет забираться из помещения. Правда, может опрокидывать тогда вентиляцию. Вот, кстати, дымоход. Дымоход достаточно длинный, и он на растяжках. Вот он справа три растяжки такие. Они сейчас прослабленные, но поскольку когда греется дымоход, он вырастает, как я его называю. То есть он сантиметров на 5 удлиняется, и эти стропы, они натягиваются тогда. А так они страховочные, чтобы он никуда не отшатался. Вот. Сейчас ветер сильно периодически проскакивает, и у нас тут поле. Ветер сильно разгоняется, и если сейчас затопить камин, то может пойти, пока он будет прогреваться, может пойти дым в дом. Поэтому мы в такую погоду, когда сильный ветер, прям не топим. Итак, это у нас второй этаж, и вот короб для дымохода на втором этаже. Собственно, все еще в процессе стройки. Здесь должен быть шкаф. Шкаф должен приходить вот так вот к этому коробу. Соответственно, и выход вентиляционный, он находится не на этой стороне, а на этой. И еще вход. Обязательно вход должен быть вон там под кроватью. То есть воздух забирается, охлаждается дымоход. Отсюда выходит теплый воздух. Теплый воздух. Что же там у нас внутри? Вот. Фиговый скотч, конечно же, отклеивается. Это экспериментальный дешевый скотч, под ним хороший, дорогой, который прям хорошо приклеивается и к трубе, и к самой пленке этой. И здесь полностью загерметизирован выход, как, так скажем, пароизоляцией. Вот. А многие писали, что так делать нельзя, типа, что между дымоходом и утеплителем должен быть вентзазор, но я проводил эксперименты. У меня идет труба, и здесь идет стропилина. Я к стропилине ставил датчик, потом утеплитель, потом труба, датчик температурный, и смотрел, насколько нагревается стропила, когда сильно топишь. Вот топил сильно в течение 2 часов, не поднялась, вот на температурном датчике температура стропила не поднялась выше 40 градусов. Мне кажется, это результат. Еще один момент есть такой по поводу дымохода и герметичности. Смотрите, получается, что здесь скат, самый низ ската, и, соответственно, пленку мы разрываем, мембрану, которая идет сверху конька вниз, мы ее здесь разрываем, и капли конденсата могут затекать сюда прям в помещение, попадать по дымоходу. Чтобы этого не было, у компании Velux, вот окна Velux, есть классное решение по отводу конденсата с этой мембраны. Вот здесь вот прям такая стоит планка, специальный желобок, такой вот он, даже руками не показать, такой вот желобок, который вся вода, которая идет сверху, то есть капли конденсата, он ее отводит в бок. То есть такой желобок специальными фиксаторами всю воду с пленки собирает и отводит в бок. Здесь я тоже эту технологию применил. Этих планок много у ребят, которые делают окна Velux, устанавливают. Поскольку если крыша у нас не металлическая или не мягкий какой-то кровельный материал, то или старый фонд какой-то восстанавливают, то они эти планки не применяют. То есть там шиферная крыша, нету ветровлагозащитной мембраны, то они не ставят этот желобок, у них много остается.
Значит, по температурам, вот здесь дымоход в этом месте, уже это сэндвич-дымоход, он прямо точно, так скажем, прям на топку насаживается и прям сверху выходит. Вот так вот в этом месте я замерял 56 градусов на этом сэндвич-дымоходе в этом месте. Ну, это как бы не сильно критичная температура, руку не удержать, но при этом пожаробезопасность на высоте остается. Да, еще по поводу топки. Топка, как я уже говорил, Ковмет, польская, Портос. Вот она такая из бюджетных топок, но при этом есть подача воздуха с улицы, что немаловажно. Классная функция, которая не переворачивает вентиляцию. То есть у нас воздух с помещения не забирается. Он идет с улицы, нагревается, топливо сгорает и выходит в дымоход. То есть вот такая вот получается его движение. Если бы не было подачи с дома, с улицы, если бы не было подачи воздуха с улицы, то воздух обычно, как у всех печах, забирается из дома. Но он не может забираться из дома бесконечно, откуда-то куда-то в дом должна поступать, откуда-то в дом должен поступать воздух. Обычно это приоткрытое окно, либо прокидывается вентиляция, то есть из вентиляции начинает дуть холодным воздухом. И мы тут вроде бы как топим, но при этом у нас холодный морозный воздух поступает через вентиляцию. И тогда уже на вентиляции будет образовываться конденсат. Именно на вентиляции, когда холодный воздух соприкасается с теплыми трубами, там уже образуется конденсат и начинает капать из вентиляции. Поэтому вот подача воздуха в топку с улицы это прям вещь. Топка неплохая, но у нее есть пару минусов. Это первый из минусов это то, что у нее стекло изначально, вот это вот здесь вот не было уплотнений, то есть оно просто стояло на каких-то клипсах вот здесь. И воздух из помещения поступал через стекло, через эти неплотности поступал. И поэтому регулировки всякие не работали. Такие, как вот, допустим, задвижка задней стенки, либо подача на стекло воздуха с улицы. То есть эти регулировки не работали. В целом, когда я поставил уже здесь уплотнение, регулировки стали работать лучше, но тем не менее не до конца тушит пламя. Вот как только мы ставим все на минус, закрываем подачу воздуха, пламя не затухает до конца. То есть где-то есть еще влитие неплотности, через которые поступает воздух и из комнаты, и с улицы. Воздух необходимый для горения. И горение поддерживается, так скажем, этим воздухом. То есть невозможно пламя полностью сделать минимальным, таким, чтобы оно еле-еле горело. То есть оно всегда будет гореть неплохо, но при этом оно, естественно, будет уменьшаться. При уменьшении подачи воздуха пламя будет уменьшаться. Еще были такие комментарии, что типа выбрасываем все тепло в трубу, типа надо делать какие-то теплонакопления, теплоаккумуляторы, ребят, это каминофен, он вообще не для этого предназначен, он нагревает воздух в комбинации с теплым полом, когда отопление только теплого полом, это просто супер комбинация, когда мы имеем и воздушное отопление, и инертное, и массивное инертное отопление теплым полом. И плюс к тому, что он не топится каждый день, и даже раз в месяц он не топится, 3-4 раза в год, это в лучшем случае под настроение, либо в качестве резервного источника отопления он протапливается. Все. То есть от него какого-то супер тепла, супер КПД получать не стоит. Сейчас ветер подутих немного, и я попробую распалить камин. Но прежде чем его распаливать, нужно открыть дымоход и открыть дверцу открыть, чтобы теплый воздух начал выходить через дымоход и прогрелся дымоход, чтобы возникла тяга, естественно. Сейчас она вот наоборот, из-за ветра. Нужно сделать, чтобы дымоход прогрелся и уже дым уходил в трубу. Да, и окно при этом получается открыто. Холодный воздух поступает сюда, теплый уходит в дымоход. И тем самым прогревая дымоход, у нас обратной тяги не создается. Так, по поводу регулировок, я то, что говорил, насколько хорошо поддается регулированию. Вот мы закрываем заднюю стенку и ставим на минус подачу на стекло. Так как огонь намного меньше стал, и еще можно задвинуть дымоход.
Вот. Полностью он не прекращается, конечно, но меньше становится намного. То есть он более такой мягкий, более плавный. Уже можно сидеть спокойно, не жариться, сидеть спокойно с бокальчиком какого-нибудь любимого напитка. Естественно, с любимой женщиной. Ну и вот, друзья, то, ради чего все затевалось. Сегодня у нас 15 декабря 2024 года. На улице мороз у нас в Беларуси -5, а мы сидим у камина, у своего камина. И сидим, греемся и хорошо проводим время. Поэтому это все-таки стоило того, чтобы заниматься этим делом. И да, надо было сказать вначале, что я не каминный мастер, я не занимаюсь профессионально установкой, там, настройкой этих каминов. Все, что я сделал, это только мой личный опыт. Никому не рекомендую делать так. Вызывайте экспертов, те, кто разбираются в этом, профессионально делают это и сделают вам кайфово. С Новым годом! Каким новым?